На конкурс «Дети читают стихи» Сафарова Рената, 7 А класс, 13 лет, город Камышин. Павел Богданов, «Русская береза». О, сколько о березе русской спета! Но приглядись поближе к ней, родной, и ты поймешь, по-прежнему поэты еще в долгу перед ее красой. Кудрявую, плакучую воспели березу среднерусской полосы, но у 70-й параллели березки маленькой не разглядели ее неброской, но родной красы. Привыкли, что стройна, зеленокоса, гибка и белолица и свежа. А есть еще железная береза, и каменная есть еще одна. Она не плачет, и в венки не вьется, тверда и в сердцевине тяжела. Она и топору не поддается, ломает зубы, об нее пила. И все ж береза русская простая, ее всех видов даже не счесть. Береза даже желтая бывает, и даже черная береза есть. И есть еще одна. Живет с осколком, навек застрявшим под корой, как та сестра в бою у Волги, меня прикрывшая собой. О, сколько о березе русской спета! Но приглядись поближе к ней, родной, и ты поймешь, по-прежнему поэта еще в долгу перед ее красой.